было вот так. Мои дубровы, лаги, пагорки и поли, а проч ведомой русской мовы мне белорусскую дали. С тае поры и повялося. Ледь солнце у жнивни припяче, у шорстким шорханье колосся, выразно чую наша че. А у ложах, у воде стоячей, як хочешь, вер ты, чи не вер, по-белоруску качки крачуть, усё выключно с твёрдым «р». И смело я ствержать бяруся, что всё на тых же берегах у разнобой гавочуть гуси по-белоруску «га-га-га». И залихватская припевка на худкий танец завучи с солёным словцем несподдевку по-белоруску у нас гучить. Навокал белорусских гуков многоголосая рака. Пойду співать малому внуку по-белоруску про катка.